Ну и теперь пришло время для того, чтобы это все проверить и закончить на этом видос. Потому что, как вы уже догадались по оставшемуся хронометражу, программировать и подключать мы будем в следующих частях. Как вы видите, хоть и немного отсвечивает, на блоке питания я выставил 5 вольт, подключил землю общий и, собственно, подав 5 вольт на определенную ножку, нас ждала такая следующая неудача, недоразумение. Оказывается, я взял моргающие светодиоды и заранее их не проверил, потому что просто-напросто не ожидал, что такое у меня есть. В итоге из 10 красных светодиодов только один оказался нормальным.